Давайте сегодня поговорим об одном князе, который, ну, скажем так, перевернул всю игру. И сделал он это не мечом, а кошельком. Да-да, речь об Иване Первом, которого все знают как Калиту, то есть денежный мешок. Именно его, мягко говоря, нестандартный подход и заложил тот самый фундамент, на котором Москва стала центром будущей России. Так как же ему это удалось? Давайте разбираться. Звучит как какой-то абсурд, правда? Но вот в этом-то и вся соль, вся загадка стратегии Ивана Калиты. Как вообще можно, сотрудничая с захватчиками, прийти к возвышению? Посмотрим. Для начала нужно просто представить себе картину. Начало XIV века. Мрачное, тяжелое время для русских земель, полная раздробленность и слабость. И главный фактор, который определял тогда вообще все, это, конечно, монгольская ига. По сути, это была система тотальной зависимости русских княжеств от ханов Золотой Орды, и политической, и экономической. И вот представьте себе ситуацию. Русь оказалась, по сути, между двух огней. Внутри полный хаос. Князья постоянно воюют друг с другом, режут, предают. Полная политическая анархия и экономический упадок. А снаружи Орда. Жесткий такой пресс. Плати огромную дань, а если что не так, жди карательного набега, который сожжет все дотла. То есть, с одной стороны, грызутся свои, а с другой давят чужие. По сути, это был абсолютный тупик, и чтобы из него выбраться, нужен был лидер. Ну, совершенно новый типа. Не такой, как все. И такой человек появился. Этим правителем и стал Иван Даниилович, князь Московский. И его подход к власти, надо сказать, кардинально отличался от всего, что делали до него. Одно его знаменитое прозвище «Калита» говорит само за себя. Он был не столько воином, сколько, финансистом и стратегом. Он понимал реальную силу денег. Вот эта цитата, по-моему, отлично его описывает. Его соперники постоянно бросались в какие-то рискованные военные авантюры, а Калита действовал иначе. Осторожно, прагматично и всегда думая о выгоде в долгосрочной перспективе. Так, хорошо, в чем же состоял его гениальный план? А он, на самом деле, был построен на 3 очень хитрых взаимосвязанных шагах. Вот они, эти 3 столпа. Первое — договориться с Ордой. Второе — расширяться за счет денег, а не меча. И третье — вишенка на торте — перетащить в Москву церковь. А теперь давайте посмотрим на каждый шаг повнимательнее. И вот тут самый неожиданный ход. Вместо того, чтобы бунтовать, а бунты приводили только к разорению и смертям, Иван сделал Орде предложение, от которого та не смогла отказаться. Он сказал: «Я буду собирать вам дань. Всю, со всех и вовремя». Он, по сути, стал их главным финансовым директором на Руси. И просто посмотрите, что это дало. Хан вручил ему ярлык на великое княжение, то есть сделал главным над другими князьями. Ордынцы перестали совершать набеги на его земли. И самое главное, Калита получил право часть собранных денег оставлять у себя, в казне Москвы. Так началась та самая «Великая тишина», почти 40 лет мира, за которые Москва невероятно окрепла. И это нас подводит ко второму шагу. Пока другие княжества страдали от усобиц и еле сводили концы с концами, Москва тихонечко богатела. И Калита использовал деньги как оружие. Он не завоевывал земли, нет, он их просто скупал. Давал в долг, а потом забирал за долги целые города и волости у князей-банкротов. Вот на этой шкале все очень наглядно. За время своего правления он присоединил Углич, Галич, Белоозеро, ключевые важные территории. И все это мирным, экономическим путем. Он оставил своим сыновьям княжество гораздо более сильное и богатое, чем получил сам. Это был фундамент будущего могущества. Ну и, наконец, третий шаг. Возможно, самый гениальный. Калита прекрасно понимал, настоящая власть — это не только деньги, это еще и авторитет. Духовный авторитет, и он сделал все, чтобы митрополит Петр, глава русской церкви, перенес свою резиденцию из старого центра Владимира в новую, растущую Москву. И это просто все изменило. Москва из одного из многих княжеств превратилась в духовную столицу всей Руси. Теперь любой, кто выступал против Москвы, автоматически становился и врагом церкви, а это был мощнейший удар по всем конкурентам. Хорошо, а что в итоге? Каковы долгосрочные последствия всей этой деятельности князя-финансиста? Его наследие оказалось просто огромным.
Эта простая диаграмма показывает все без лишних слов. Посмотрите, как изменился баланс сил. За время правления Калитой влияние Москвы взлетело до небес. Она стала абсолютным, неоспоримым лидером среди всех русских земель. Давайте подытожим. Что он сделал? Он централизовал власть. Он закрепил трон за своей династией. Он накопил те самые деньги, на которые его внуки и правнуки потом будут собирать рать против Орды. И самое важное, он слил воедино в Москве власть светскую и власть духовную. Москва стала сердцем нарождающегося государства. И в этом, пожалуй, его уникальность. Он был не полководцем, он был гениальным менеджером. Он строил государство не на полях сражений, а на прочном финансовом и, скажем так, идеологическом фундаменте. И вот тут, конечно, самый интересный вопрос, на который, пожалуй, нет простого ответа. Кем же в итоге был Иван Калита? Гениальным стратегом, который видел на 100 лет вперед и строил великую державу, или просто очень хитрым и проницательным коллаборационистом, который блестяще использовал врага для усиления собственной власти? Патриот, выбравший единственный путь к спасению, или циничный прагматик? Вот об этом, я думаю, стоит поразмыслить.